Басня Сергея Михалкова «Заяц во хмелю». В день именин, а может быть рождения, был заяц приглашен к ежу на угощение. В кругу друзей за шумной беседой вино лилось рекой, сосед поил соседа. И заяц наш как сел, так с места не сходя настолько косел, что, отвалившись от стола, с трудом сказал: «Пшли домой». «Да ты найдешь ли дом?» – спросил радушный еж. «Поди, как ты хорош. Уж лег бы лучше спать, пока не протрезвился. В лесу один ты пропадешь. Все говорят, что лев в округе объявился». Что зайца убеждать? Зайчишка захмелел. «Да что мне лев?» – кричит. «Да мне ли его бояться? Я как бы сам его не съел. Подать его сюда, пора с ним рассчитаться. Да я с него 7 шкур спущу и голод в Африку пущу». Покинув шумный дом, шатаясь меж стволов, как меж столов, идет косой, шумит по лесу темной ночью. «Видали мы в лесах зверей почище львов, от них и то летели клочья». Проснулся лев, услышав пьяный крик. Наш заяц в этот миг сквозь чащу пробирался. Лев цоп его за воротник. «Так вот, кто лапы мне попался, так это ты и шумел, болван». «Постой, да ты, я вижу, пьян, какой-то дрянь нализался». Весь хмель из головы у зайца вышел вон, стал от беды искать спасение вон. Позвольте объясниться, я был в гостях сейчас, там лишнего хватил. Ну, все за вас, за ваших львят, за вашу львицу. Ну, как тут было не напиться?» И когти подобрав, лев отпустил косого. Лев пьяных не терпел, сам в рот не брал хмельного, но обожал подхалимашь.